все-таки мы хотим, чтобы Эстония стала для нас таким посредником между Евросоюзом, как, так как они уже, вы уже ушли, вошли в состав Евросоюза, а мы еще только говорим и пытаемся что-то делать, хотя бы ассоциированным членом стать, то вы бы, конечно, таким мостиком между Евросоюзом и Украиной могли бы стать, потому что все-таки у нас есть общее прошлое, и то, что вы понимаете нас, и наш менталитет, и, наши, и знаете, может, и наше положение лучше дел в стране, как у нас решаются вопросы. Что касается местное самоуправления, то я скажу сразу, что вся, все все страны, которые цивилизованные, они делают на местном самоуправлении основу управления государством. Это основное звено, которое близко до людей и которое работает с людьми полностью. Государство, власть, правительство, они президент, правительство, они занимаются глобальными вопросами государства, но они никуда не, не умешиваются вот эти местные дела там. Дизайн и люди, как они живут и работают. Но, но дело в том, что местное самоуправление гарантировано финансовым обеспечением, четко расписано, сколько им надо финансово на, на то, чтобы задержать эту территорию, управлять им этой территорией и постоянно улучшать жизнь. Вот то самое главное. Как Анатолий Лавский сказал, что трехуровневая система, да, кабинет, кабинет министров, регион какой-то и местное самоуправление Управления. Значит, я был в Норвегии, там стремятся уже сделать двухуровневую систему власти. Кабинет министров и местное управление. Говорит, зачем нам какие-то посредники, которые содержат некоторые эти службы, которые, как сказал пан Федор, что э, тормозят документы. Значит... Да? Наша задача сейчас хотя бы смоделировать, сделать при реформе трехуровневую систему власти. У нас страна, конечно, большая по сравнению с Эстонией. Это Эстония чуть больше нашей Черневской области. Но хотя бы трехуровня у нас бы пошла. Когда бы кабинет министров региональной области управления и одно, одно на уровне района, одно управление, местное самоуправление должно заканчиваться на уровне районного центра. И тогда бы оно как-то более быстро шли эти реформы. Значит, что мне очень нравится к подходы к коммунальному хозяйству. Мы как мэры, мы же не можем без коммунального хозяйства, хотя оно у частных руках, у странных этих, и работает прекрасно, а работает прекрасно, потому что в стране работают прекрасно законы и работают суды прекрасно. Потому там и работает частная собственность коммунального хозяйства Мы еще этого не достигли, у нас не цивилизованные отношения. У нас государство взяло на себя субсидии, погашения, которые люди не могут платить, платят только часть денег, а государство давно компенсирует и не погашает эти, э, эти задолженность растет по этим выплатам. Как может быть коммунальное хозяйство нормально работать и менять эти трубы, про которые вы говорите? Значит, только при цивилизованных отношениях, когда государство свою обязанность выполняет, когда законы работают, когда э, коммунальники четко выполняют свои договорные отношения, тогда может быть и частная собственность. У нас мы пока еще до не дошли. Очень сильно мне понравилась в Эстонии работа объединения совладельцев многоквартирных домов. Все, все, четко и понятно. Если, если квартиры приватизированы, значит объединение должно быть обязательно. Не так, как у нас в законе написано «може бути», а может и не бути», а если не может быть, так что будет, то, ничего. то, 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 есть у нас зараз, нема ничего. Значит, вот потому я говорю, что четко надо прописывать и ставить условия. Да, люди получили свои квартиры, это их собственность, значит, извините, пожалуйста, содержите эти дома, это все прекрасно сделать. Как утепляются эти дома? Значит, смотрите, какой в Эстонии закон. Если дом не утепленный, квартиру там ты не продашь в этом доме. Значит, заставляют этими законами объединение утеплять эти дома и наводить там порядок. И тогда там движутся эти реформы. Что касается, мне понравилось еще использование вторичных энергоресурсов. В отношении биомассы, щепы, отапливаются помещения, зашли шведские компании. Вот на этом уровне сейчас, мы уже не совсем беспомощные местные управление наши. Сегодня котель это наше хозяйство, это наша коммунальная собственность, которую мы можем отдать в аренду и э, каким-то инвесторам, которые готовы поставить оборудование. Если это будет выгодно экономически сейчас лучше, чем эко экономика будет просчитываться лучше, чем газ, мы, я на сегодня готов рассматривать этот вопрос, чтобы зашло хороший инвестор, поставил э, нормальные котлы на этой щепе и, и работать так, как это прекрасно работает котельни, э, э, уйдя от газа. У нас еще один проект сейчас, мы смотрели, как работает и вторичные энергоносители, как добывают у вас, какие установки европейские. Сегодня мы тоже еще на уровне переговоров но уже начали этот процесс э, изготовления биогаза. Если оно получится у нас, какие-то наработки у нас есть из зеленой массы, из э, биомассы делать и глицерин, и биогаз, и, может быть, и э, дизель делать из растений. Значит, если это получится, тоже будет э, прекрасный проект, если он нам даст. Я хотел бы, конечно, тоже поблагодарить эстонскую сторону эстонское правительство что нормально и хорошо и прекрасно относится к Украине выделяет какие-то деньги и такая маленькая страна находит деньги для того чтобы могли наши местные самоуправления поучиться поехать, посмотреть, что-то приобрести для себя и наверное если еще где-то сработали наши совместные европейские программы. Это, наверное, было самое лучшее, что мы хотим от этих отношений.